Японский Fire, год 2014. Июль месяц. Июль месяц. То есть смотрим. Срок годности у него заявленный был типа до 18 года, да, то есть плюс 5 лет. До июня месяца. Вот. То есть цена таких сейчас там 300-350 рублей. Вот горит порядка 7 минут. Вот посмотрим, можно ли им развести вот эту кучку. Значит, чиркаю. То есть не так, чтобы они совсем сухие, но... Вон пламя пошло. Да, все, пошло, немножко пошло. Я думаю, надо его побольше, подольше. Ну вот, фаер почти догорел, а? В общем-то, зажглось. Так что вполне поджечь можно.